Это тут можно что-то Витя, одолжи мне 2 рубля. У тебя там что-то есть. в куртке. Все положение. Смотреть. Да буду смотреть. Ты мне положи деньги к тебе себе в куртку. Это туда-обратно, а это 130. Все предложение. Хороший камин получился, да? Да. У меня ровно 19 рублей на стол. Как такое возможно? Наковальня падает. О, выбрал у меня 2 рубля, а у меня еще 3,50. Так, как это надо убирать. Так. Так, картошку надо телефон. Так, а расшлепкал положить. Она горит, ла-ла-ла. Она горит, ла-ла-ла-ла. Она горит, она горит, она горит, она горит, она горит, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я бешеный. Ну все, всем пока. Вы посмотрели все видео.